Мы приехали в Арпач-Бахшиш, чтобы посмотреть в это дождливое утро, как прекрасно море. И вот наш пляж. Разрастаются деревья. Море сегодня такое очень красивого, нежно-голубого цвета с градиентом. Песок мокрый. Наш любимый пирс. Одинокий сегодня, потому что нет солнца. Очень свежо и тихо. А вы хотите сюда, приезжайте в Арпач-Бахшиш. А еще смотрите, как я живу здесь, в Турции, в Мерсине. Подписывайтесь на мой канал. С вами Татьяна Казак. Будем счастливы вместе.